Привет, друзья! Вы на канале Страна рецептов. Сегодня готовлю вяленые помидоры. У меня на канале уже есть видео, как приготовить такие помидоры. Но сегодня я их приготовлю немного по-другому. Мне понадобятся помидоры. Лучше всего брать плотные, мясистые. Идеально подходит сорт сливка. Соль, оливковое масло, итальянские травы, можно использовать прованские травы. Веточки тимьяна и чеснок. Итак, первым делом нужно вымыть помидоры и вырезать вот эту часть. И далее все помидоры закинуть в глубокую кастрюлю с кипящей водой. Буквально на секунд 25-30 максимум. И далее быстренько шумовкой достать и переложить в миску с холодной водой. Таким образом у помидорок легко снимется кожица. Но перед тем, как отправить помидоры в кипяток, обязательно попробуйте снять кожицу ножом. С некоторых сортов очень даже легко это сделать. У меня помидоры домашние, к сожалению, сорт не знаю, но они очень сочные, в них очень много влаги, но тем не менее все получится. И после того, как освободила помидорки от кожицы, разрезаю их пополам и удаляю семена и сок. Подготовленные помидоры раскладываю на противень, застеленный пергаментом. Помидоры можно разрезать, если крупные, на 4 части. Чеснок нарезаю крупно и раскладываю между помидорок. Чеснока можете взять побольше по своему вкусу, он пойдет в банки. Далее помидоры хорошо солю и добавляю итальянские травы. Раскладываю веточки тимьяна и поливаю оливковым маслом. Помидоры отправляю в разогретую духовку до 90 градусов и оставляю их там на час. У духовки включен верх-низ и конвекция. Духовка слегка приоткрыта, я подставляю ложку для того, чтобы выходила влага. Через час достаю помидоры и переворачиваю. И ставлю снова на часа полтора. Через полтора часа, обратите внимание, они становятся уже более матовыми и уменьшаются в размере. Снова переворачиваю и убираю в духовку уже до готовности. В целом у меня где-то ушло часа 4. И вот через 4 часа получились такие помидорки. Они получились именно не засушенные, а вяленые. И за счет того, что я сняла с них кожицу, они получились невероятно нежные, мягкие и вкусные. Такие томаты без кожицы мне нравятся больше. Только, конечно же, нужно выбрать правильный сорт. Так как я томатов сделала немного, заливаю оливковым маслом прямо из бутылки, то есть холодным. Когда я буду готовить именно на зиму, я залью их обязательно горячим маслом. И обязательное условие: томаты полностью должны быть покрыты маслом. Поэтому я их хорошо утрамбовываю и закрываю крышки. Хранятся такие помидорки совсем недолго, так как съедаются очень быстро. А если серьезно, то хранить их можно в холодильнике до 3 месяцев. Вот такой интересной идеей я и хотела с вами поделиться. Обязательно пробуйте и экспериментируйте. А я вам желаю приятного аппетита и до новых рецептов, друзья!